Ну давай, давай тут, что, красиво. Ну красотища же. Оно того, конечно, стоило. Круто. Его хоть отжимай после всего этого облака. Да, выбрались из облака, поднялись выше. Но мы же сейчас вниз можем поехать. Класс, и сразу же настроение такое, ух. Да, надо еще высоту посмотреть. Сколько у нас высота? Что-то 2700, что ли? Сколько там у меня есть? 2800. 2800. 2800. Красота.